ебать, меня разбудила и сама лягла спать, ну пиздец. Ой, сука. Так що, будуть якісь ще претензії ко мне? Чи ні? А в мене там ще півастик стався букальчику? Да. Давай. Я буду дальше спать. Да, блядь, пидор, блядь, уже ебнешь. Нахуй ты такой пиздишь, я готов сделал. Ой, блядь. Кикота дурная вообще. Че, я спал. Кикота, перейди на Федота. Кинь мне цю подик. Да пошел ты нахуй. Спасибо. Ну, кидай. Тогда я покурю, блядь. Да Заебал. ты Ты уже... Да в смысле, ты все 2 минуты назад ушел, ебать, что я курю? Назад, что ты пиздишь? Тю, блядь, шляпа, ебаная. Блядь, пиздишь, блядь, ты все дебилом. Давай кидай нахуй, заебал. Давай, Егор, блядь, ты заебал. Ты дебилоид, я ни разу не курил ее еще. Да, блядь, я только чую, как ты посасываешь. Давай. Гнида будешь, если ты, ну, в натуре пиздишь. Кидай нахуй. Ну, от гнидой будешь, не? Кидай, я тебе кажу. Пошел ты нахуй. Нихуя, кидай. Сам возьми в рот, ну, подик. Ты, блядь, долбоёб. Фу, я с тобой не общаюсь. С этого момента я с тобой не общаюсь, ты гадон. Давай, блядь, Ну, кидай, могу. ты бездельюешь там все, блядь, балуешься. Тогда я покурю, заебал, ты, сука. Ты не начекуешь, ты балуешься с писюном каким-то, блядь. Давай, сука. На, сука. Сейчас я тебе ебало кину, чтоб ты, сука, охуел. Давай. Чтоб твои передние зубы повылетали, нахуй. Балуйся я, блядь, с писюном, блядь. Что ты уже кинул? Гнида ебаная. Куда, блядь? Ты телефон с кармана другой вытяни, потому что, блядь, напополам его переломаешь. Ты, сука, Я ебланище. его что-то помню. Тупорылая, нахуй. Долбоёб, блядь. Фу, ты меня маришь. Я с тобой не общаюсь. Я с тобой не общался вообще-то. Якусь Да хуя. пошел ты нахуй, блядь. Мы с тобой видосик, кстати, засняли. Коли мы А, да. Кстати, скинь мне его. А хуй тебе. Хорошо, ебать. Хорошо, нахуй. Жди, ебать, Давай, ночью, чуешь? ебать, когда ты уснешь. А коли мы с тобой смонтируем его? Завтра? Ну да, завтра. Да, было. Не, Павасіка, короче, вже нема, ебать. Угу. Это пиздец. Завтра давай водки еще раз, ебать, нахуй. Та ти ж завтра їдеш. А завтра что, воскресенье уже? Нет, завтра ты же домой собирался. А, да, кстати. Ну, завтра въебаем водки, а потом поедем. Пиздец. Нахуй мне эти, бля, жесткие оскорбления. Я хочу, мне так водка хорошо залетала, я хочу еще какой-то гриндей, якусь. Вообще хочу виски. Да я видел, я тебе залетала, нахуй. Или чехлы собрал, ебать. Так я трезвый как стой будешь. Все, братва, короче, спасибо вам большое за эфирчик. Сладких снов, Тёма у вас. И кинь мне телефон, я в саночку. Мои сладкие.
Все. Давай уже завершай, я хочу солнышко. Поцелуй нежный. Самое главное это нежный поцелуй. Ты, блядь, пиздобол ебаный. Где Коля? Там все, сука, лежит, пиздит, долбоеб. Я его еще нахуй заебашу туда. Я люблю свое солнышко. Ну, сука, вафля ебать. Во-первых, сначала ебать, еще, ну, обсосала мне кожаный диван нахуй. За 80 тысяч, ебать. А во-вторых, ебать, ну, Не обсосал, а просто полежал. ну, типа, ну, я его не люблю. Я его... Пупочки мои сладкие. Все, Тёмка, Это Егорка алкаша по почте стоит пьяный нахуй. Так не, у меня всегда не пупочки, нет. Конечно. Я на них говорю, либо же... Ёбаный ты пиздобол. Я когда пьяный сильно, я говорю на них птеродактили. Ты что, ты слово сказал? Птеродактили, да. Блядь, я не сказал ты слово. Все, Тёмкаю вас, мои сладкие. Все, всем спокойной ночи, сладких снов, мои пупочки сладкие. Ну, типа, люблю, кохаю, уважаю. Скажи, ну типа. Я сейчас... Сейчас, подождите. Да икота ебаная, сука, во флях. Все, целую вас.